Добрый день! Меня зовут Роман. Компания глаз Сегодня я хотел бы вас познакомить с креслом, которое называется Рокком. Это современное кресло, как вы можете увидеть по дизайну. Современное, компактное, удобное, классное кресло на сеточной основе. Это, опять-таки, наше нынешнее на время, в 21 веке. Не банальная какая-то ткань, а именно сеточка, которая... Не... Если вас заблуждение, то, что сетка рвется, поверьте, это на самом деле неправда. Она очень прочная. Ее порвать надо еще, очень сильно постараться и только с одним. Под вашим весом она в жизни не порвется. Она, когда вы на ней повторяет контуры вашего тела, как бы приобретает контуры вашего тела. Очень удобно сделать, очень сделано правильно, хорошо, качественно. Как вы можете заметить, у этого кресла очень красивый дизайн спиночки. Он повторяет контуры вашей спины и имеет очень ярко выраженную поддержку поясничного поясницы. И здесь есть специальный такой регулятор валика, который по высоте можно усилить на том уровне, где вам максимально удобно. Это такая фишка, есть только в этом кресле, и она редко не встречается. Сиденье сделано с поролоном, покрытым двуслойным слоном, опять-таки, сеточкой, сеточкой, на сеточной основе. Это очень хорошо тем, что хорошо пропускает воздух, никогда не будет потеть. Идеально сделано на самом деле. По современному. Подлоконники металлические с пластиковой накладочки. Накладки сделаны с такого шуршавого пластика, ну, очень удобно. Приятное такое, такое, такое ощущение. Рычаг справа, который находится, это кресло опускает или поднимает. Вот тот уровень, который вам удобен. Если рычаг вытащить от себя в сторону, вправо, включается вот такая механизм качания. Сила качания, если качается под вами очень легко или очень сильно или жестко, есть специальный винт под сиденьем, который находится прямо по центру. С помощью этого винтика вы накручиваете пружинку именно на так, как вам максимально удобно. Ручку засунуть назад, он фиксируется в прямом рабочем положении. Максимально пущенное состояние это кресло заезжает под любой стол, соответственно, сохраняя пространство для прохода, лишний квадратный метр никогда никому не помешает. Подоконники с не дотрагиваются, соответственно, не царапаются. Это кресло. Есть разные варианты цветов этой обивки. Это можно выбрать, всегда заказать, это вообще не вопрос. Кресло оборудовано креслиной металлической. Это, кстати, такая принципе, резкость на такой небольшом кресле, когда стоит такая креслина. Она очень прочная, рассчитана на вес человека около более 150 кг. Эти все кресла оборудованы роликами пластиковыми. Есть возможность поставить ролики пластиковые, но облизинные. Это нужно для того, если у вас твердое покрытие или или паркет, чтобы не царапал, ну и не создавал лишний шум. Или вариант более дорогой, как стоит на данной модели, потому что это тоже ролик обрезиненный, но с декоративной металлической накладкой. Во-первых, он соответствует по дизайну, во-вторых, он не царапает пол. Кресло современное, классное, удобное за приемлемую цену рекомендую. Если у вас будут какие-то вопросы, вы всегда можете спросить у наших специалистов согласно нашего сайта.